Здорово, и это Ида. Сегодня возвращаемся в Метель, вспоминаем уже вторую главу Эмили. Да всем насрать. Ё-моё, сколько же рекламы. У меня, кстати, мегафон, если вам интересно. Иди нахер. Ого, что я прыгаю. Что у нас тут? Ничего. В толчке отмычка, я помню. А ей нужно открыть ящик. И мы тут достаем напиль. Тут был напильник. Что за дичь тут был напильник? Ну, допустим. Капканы. Чистый лист бумаги. Что-то не кажется мне, что он чистый. Ой. Что за шум? Это нам нужно сделать, чтобы посмотреть код, который будет у него написан на двери. Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Я вот тут и сидел. Я пойду к пастору. О. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Что мне тут надо делать? Тут маска была. Где мозг? Да сами же сказали. Мразь. Но зато мы знаем код 184. Дай девочку. Да какой еще молодых мам, что у меня кошка бегает. Долго манись. Теперь мы знаем код. Апперкод. Бывает, кстати, что-нибудь другое. Нужно поскорее найти выход. 184. Что-то яркость большая. Я специально поставил большую яркость, чтобы вам было удобно. Но у меня после этого болят глаза. Так, все. Надо спасать надо спасать себя. А я не помню, что тут как. Я же... Понятно, то, что мы тут за Адель сюда заходили. Вообще нельзя. Теперь Фрэнк. Все, потихоньку вспоминаю. Блин. Ламяр, так что ты Фрэнка-то не переколышешь этим ломом? И что мне с тобой делать, брат? Так давайте ломом расхреначим кусок льда. Или также ломом можно порвать веревку. Также ломом можно капканы сломать. Ну не сломать, а активировать. Я понял. Ну, конечно. Поприседаем. Я помню, что надо. Его сюда. Ключ сюда. На. Сюда же его, да? Эмили. Куда ты пошел, чертополох? Иди компрессор свой проверяй. Погоди-ка. Тебя даже не видно. Видно. Здесь кто-то был. Ну ты там и был. Вроде все на месте. Конечно, все будет на месте. А что у них с интернетом? Ты куда пошел? Да. Прошу прощения, мне нужно было отлучиться.
Этот чертополох ушел, теперь мы можем нормально так полазить в его комнате. Ну, может, ты угомонишься? Что это за сейф? Не открывается. Что с ней? Че она так носится? Угу. Так можно поджечь какой-нибудь предмет, когда маньяк придет в рожу, ему кинуть предмет, он сгорит. Тем же самым ломом. Куда ты его дела? Я сегодня ролик не запишу, понимаю, правильно? Плоскогубцы. Опа, ножницы. Секундочку. Я кошку угомонила, то носилась как ненормальная. Хорошо, у меня есть ножницы. Сколько вообще не... Ножницами 100% веревку, что больше ничего ножницами делать. Да, я... Нет, только не эта головоломка. Давайте лучше просто... Горячий пар. Ну так горячий пар можно остановить. Нет, предметами нельзя. Что это подбирается? О, водичку давай возьмем. Так оттуда возьми водичку, дура. Свет, допустим. Все ключ карты я понял. Окей. Что там? Чайник. Не дотянулся. Вентиль не дотянулся. Ржал вентиль. Так. Окей, хорошо, допустим. А, так я же могу в ванной взять ведро. Там прекрасно все видно. Что ты мне лялякаешь? Фу. Ну да, это как горение тут. И это работает. То, что сквозь дверь можно проходить. Хорошо, у нас есть чайник. А нет, что это? А, пустая маслянка. Еще один вентиль. Ты кто? Опа. Бульбазаур. Ну, конечно. И что я сделал? Он сейчас придет? Давай-ка тогда лучше закроемся. Ой, закроемся. Хотя таймер не тикает, а музыки нету. Может, я пар отключил? Опа. Яким боком? У нас 4. Питания вообще нет. Что я там собрался делать? Опа, ча. Светится? Предохранитель. Давайте его в щиток поставим. Я помню то, что он щиток закрыт. Он был всегда открыт, что вы мелите. Ты мне пройти. Все. Он же открытый держал. Ёпаный рот. Вы на поле чудес. Буква. Угу. Ты, маразматик. Реально газ пускает.
Мои глаза, горит глаза, иду вперед, ни шага назад. Версия игры какая-то там. Ай, фу, уже пятна появились. Где бы мне найти ключи? Там я стояла. Я же девушка в этой игре. Тут что ли ключи? Пш. Если он будет закрыт, он меня за это... А вот и ключики. Хорошо. Предохранитель поставили. Почему-то он черный, остальные белые. Одну картинку вспомнил, знаете ли. Она работает? Окей, давайте думать. 24. Yes. Я угадал. Или я могу забрать? Тут ничего нет. А, вот. Ничего себе, вот это спидранер. Чего? Чокнулся, что ли? Даже я не слышала, как ты услышал. Я же за девушку играю. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Угу. 14:72. Ты что тут забыл? Ну, короче, Эмили я не прошел. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем адьос. Я играл последний раз где-то в метель года 3 назад. Я уже не помню, что такое.